Пределю к тому, что закрывались те или иные культовые сооружения, преследовались священнослужители. Люди переходили на, на такой уровень подпольного существования. А мы знаем, что и до войны, особенно после Второй мировой войны, существует самое крупное в Советском Союзе религиозное подполье. Кстати, донецкая область в этом отношении, наверное, один из самых крупных очагов религиозного подполья. В том числе и католики. Католики в меньшей степени, хотя и католики в том числе. И, ну, конечно, они не могли совершать те или иные богослужебные моменты, но старательно выполняли заветы своих предков, они знали какие-то молитвы, передавали, так как, собственно, ситуация и с другими верующими, и православными в том числе. Кто-то имел и старинные какие-то и книги, и иконы. Это было как польское, подчеркиваю, остатки польского населения, так и те украинцы, которые перешли в свое время в католицизм. Это даже не столько западные области. Кстати, больше всего католиков в Украине это Житомирская область. Это Полесье, это возле Киева, потому что это была граница в свое время, вот, где проживала очень много так называемой мелкопоместной польской шляхты. И сейчас сохранила, кстати, очень большой процент там той самой мелко... остатки мелкопоместной польской шляхты, которые приезжали сюда на заработки и здесь оставались, из Житомирской области прежде всего. Известно, что политика Советского Союза относ относительности религии в годы Великой Отечественной войны была достаточно лояльна. Также и немецкий оккупационный режим, он хотя бы внешнюю проявил лояльность, желая привлечь на свою сторону верующих. Когда мы снимали передачу в Янакиево, нам рассказали о том, что итальянский капеллан проводил службы именно в этом да. костеле в годы оккупации. Это явление имело массовый характер? Или Янакиевский костел – это, как можно сказать, единичный такой случай? Ну, если по нашему территории, то больше ничего не сохранилось и, и, собственно, негде было. Все костелы, которые были, они были разрушены еще до, э, до войны. И поэтому действительно, а Ар Артемовский он ну, на тот момент уже практически, ну, слава богу, сейчас он уже, про, уже удивительно восстановлен. Чего, наверное, пока еще не скажешь про Инакиевский, хотя. Хотя архитектура потрясающая. Артемовский косел перетерпел огромные изменения. Изменения, да. да. да, да, да. Но изначально как бы само здание, оно через все эти перипетии, оно все-таки ну, в каком-то смысле слова сохранялось. Вот действительно только два. Потому что ни в Мариуполе, ни, нигде более, кроме как да, Артемовска и Инакиева, этих культовых сооружений не сохранилось. А что касается послевоенного периода, можно ли считать это закручивание гаек в отношении религии во времена Хрущева и последующие времена Брежнева? Начиная с 50-х годов. В 54-й год, когда принимается специальное постановление об усилении атеистической пропаганды, но там события как раз 54-56 год, оттепель и так сказать, определенной степени стабилизации не очень активно эти постановления воплощались в жизнь. Но начало 60-х годов, когда Никита Сергеевич Хрущев сказал, что мы в коммунизм войдем без единого папа и а коммунизм должен был в 80-м году, то, естественно, начинается подготовка к этому. И здесь затронуло практически все практически все религиозные организации, поэтому пострадали все, все одинаково. Это был в какой-то степени такой процесс нивелирования сознания советских граждан. Можно ли считать, что период перестройки каким-то образом вызвал возрождение и изменил отношение к религиозной ситуации в стране? Ну, конечно, и с перестройкой, и это послабление, и те события, которые... 88 год приближался, да, тысячелетия крещения Руси, и... Эм потом уже ну, поворачивать было уже невозможно да, к тому, что было до того. А потом уже 91 -й год уже совсем другое. Поэтому, да, это вот конец 80-х годов, даже еще не начало перестройки, уже, уже потом, когда начинается этот процесс, действительно начинается вот изменение Отношение к религии, к церкви как институции, да, начинается этот диалог, начинаются эти встречи. Там Горбачев встречается с Иоанном Павлом II, и совсем действительно другая ситуация. Ну и большое значение, конечно, здесь сыграли и те чаяния людей, которые хотели восстановить свою духовную жизнь. Да. И, и также в том числе и политика католической церкви, прежде всего польская, части католической церкви, которая очень бережно относится к своим, собственно, тем, кто имеет польские корни. Это всегда было. Поляки в этом отношении в какой-то степени даже образец. И уже сразу же, в 91 год, я помню, я, собственно, и, когда работал в отделе по делам религии, я, собственно, и наблюдал этот процесс, достаточно интенсивный. Расскажите, да. пожалуйста, о нем подробнее. Да. да. Вот в 91 год уже сюда приезжают так называемые представители разных орденов. И здесь есть и иисусовцы, и появляются францисканцы, доминиканцы, но писатические. Самую большую роль в этот период времени начинает играть отец Ярослав, Бежицкий. Он человек, я бы сказал, был таким, который самозабвенно занимался восстановлением духовной жизни. Он очень открыт был к и к другим верующим. Он вступал в диалог и с православными, с греко-католиками, встречался с протестантами. Я приглашал его, он читал мне курс лекций. Курс лекций, кстати, по католицизму, по католической догматике для религиоведов. И показал хорошее знание и русского языка, и умение общаться с аудиторией, и умение увлечь. Он был человеком, который умел работать с молодежью. Вот его, наверное, такой дар, заразить привел к тому, что возникает Донецкая община, потом Макеевская община. И вот к момент... А как вы, простите за банальный вопрос, искали людей? Это, в общем-то выход на польскую вначале на польскую такую общественность люди, которые были связаны с теми или иными узами, это вот перед временем, это было газеты в основном и польское общество, которое образовалось, много большую роль сыграло в этом отношении честь им и хвала, и им удалось объединить людей и для этих людей потребовалось не только восстановление знания своего польского языка, польской культуры, но и духовности, а так как духовность польская тесно связан с католицизмом, то, естественно, и начинается процесс возрождения католической церкви. Уже к концу 90-х годов уже было четыре общины во всех крупных городах. Донецк, Макеевка, Горловка и Мариуполь. А потом уже, собственно, начинается распространение и в другие регионы, в том числе и восстановление общины и так далее. А как же решался вопрос с культовыми сооружениями? Ну, если позволите, вначале никаких культовых сооружений не было это были квартиры и дома верующих. Вот верующие предоставляли возможность для того, чтобы собираться вместе. Затем покупалось то или иное домостроение, оно как-то приспосабливалось. Затем ставили вопросы перед городскими властями о выделении земельного участка, как, предположим, вот приход святого Иосифа Обручника. И на этом, на этом месте начиналось строительство уже культового сооружения. А что Касается возвращения, например, в Янаке. Долго добивались, и уже в начале 2000-х годов добились 2000 годов. Да, того, что вернули. Представили, каких национальностей посещают костелы? Разных есть и поляки, есть и украинцы, есть и ну те, кто вспомнил о том, что они когда-то были. Поляками, немцами. Их предки были. Их предки были, да, потому что в советские времена так получалось, что ну люди просто теряли эти связи, а сейчас или благодаря раскрывали. тем, кто или скрывали, да, да благодаря тем, кто смог выжить, смог сохраниться. Вот тем подвижникам они это все восстанавливали, восстанавливали и открывали и там общины, и восстанавливали, где там и до революции были, и там идеи даже до революции не было, все равно так или иначе это все восстанавливалось. И в том же Донецке, действительно, в Янакиево, в Артемовске в 2005 году вернули костел, в Мичурино, вот, в бывшей колонии Грунталь в 2008 году часовенку устроили. В 2012 году в Мариуполе осветили место под костел вместо ну не, не на том же месте, но вместо ну, того ну, как который, и в Донецке, вместо, не да, на том как же. И Донецкий, да, как в Донецке, да, как это и было в вот где еще, в Макеевке в 2005 году была освящена часовенка в Макеевке до революции был костел да. в Красноармейске в Краматорске в Горловке в Славянске Шахтерск но ну, я вижу, гораздо да. больше, чем гораздо до революции. Больше, да, да, гораздо да, больше, да. чем да. до революции. Я должен еще заметить, что не только те, кто вспомнил свои корни, но есть э. те люди, которые приняли э. католицизм да. сейчас да. у нас не имея корней, по той простой причине, что церковь открытая, церковь в какой-то степени является сейчас и неким культурным центром. Вы знаете, там и, например, в Донецке проходят и концерты органной музыки. Это важно. Там есть встречи и с интересными людьми, то есть какая-то еще дополнительная клубная работа, что, собственно, является и... привлекательным, да, является привлекательным, является, я бы сказал, в какой-то степени визитной карточкой многих католических храмов, не только в Украине, а во всем мире. Это после Второго Ватиканского собора стало вот таким вариантом работы и с молодежью, и с общественностью вообще. Достаточно активная общественная позиция. Например, сейчас отец Николай, который является настоятелем прихода, Донецкого прихода. Он достаточно активный в этом отношении, участник молитвенного марафона сейчас, который проходит. То есть это привлекательная во, многим, во многом религиозная общность. Я дякую вам за интересную беседу. А нашим шановным глядачам я нагадую, что продолжение темы истории религии в наших наступных программах. До побачення.